Между канцелярия, канцелярия, ваша должна иметь печать штамп. Это есть такое? У нас вообще уже и канцелярии нет. Мы, в состоянии ликвидации. Понимаете вы это или нет? Так как у нас вот здесь, ну вот здесь в вот канцелярии, в этом кабинете, могли принять документы? Как? Вот приняли документы. Потому То что существует, Мы до 15 числа еще принимаем документы. До 15 уже не будем До 15 августа. августа. На изготовление паспортов. Да. А потом кто будет заниматься? А потом, не знаю, другая служба будет заниматься. Ну да не, не знаю, знаю что нам чтобы был важный результат, понимаете, чтобы человек Конечно, получил вот паспорт. Результат. Поэтому я вам действительно паспорт вы получите. Только сегодня, я, вам, я, повторяю вам сегодня я, вам, я повторяю вам еще раз. Сегодня не смогу вам дать, сегодня не рабочий день. Скажите, -то мне этом, хорошо, вы Хорошо, вы лично гарантируете, что вы лично гарантируете, что вы получите что? паспорт. Получение паспорта в сроке. Я не могу сейчас вам этого сказать. Не ну, надо ну, меня ну, фотографировать. Сколько раз прописывается, как вы фотографирую. Меня. Тем более, не снимайте меня. Что вам не понятно? Ну, понятно, как это странно получается. Зарегистрировать... Странно. Ну, вы не хотите зарегистрировать обращение? Да мы я... зарегистрировали ваше обращение сегодняшним числом. Без печати, вы... без 9.3. Вы помните, когда я приходил к вам, подавал первый запад. Там был штамп. На перв... ну, нету сегодня канцелярии, нету сегодня штампа. И Теперь штампы все у вас день. уничтожаются, понимаете, да, получается? Штампы уничтожаются. Что еще не понятно? Не знаю, куда его. Сегодня не рабочий день. Прод, понимаете, не рабочий день. А, скоро... Нет сегодня канцелярий вышли, то, что мы сегодня работаем, это наши вопросы. Потому что у нас нет, другие... Ну, есть график по личным питаниям, вы понимаете, на, этом, на, дверях висит даже возврат. У нас уже и графика нет. то мы есть ничего не работаем. нету? Конечно, вы если интересуетесь, загляните в интернет, что сейчас происходит. Ну, и, ну и, а, с... а как вы паспорта выдадите свой легитимный, нелегитимный, как это? Мы в состоянии ликвидации. Что вам еще непонятно? понятно? ничего не понятно. Ну, Слушайте, хорошо. такой вопрос. Если вот завтра я приду, вы рассмотрите мое заявление, в какие сроки я смогу получить паспорт? Ну, его надо сначала рассматривать, девушку. Ну, вон, например, хорошо, но ну, заявление вы приняли, да? Угу. Заявление мы приняли. Все. Все. Ну, Шер, ну, в принципе, да. не, паспорт нужен. Только плохо, что это, не знаю, ну, как-то ну, непонятно. Я не могу вам сейчас, если бы был рабочий день, я бы сейчас подняла трубку и спросила бы девочки, где паспорт, в каком состоянии. И сказала бы, подойдите, куда-то, туда, то ну, хорошо, папкурт". хорошо. Вы говорите, вы приходили восьмого. Было девятое, десятое число. Ну, тоже у каждого свои личные дела, понимаете? Понимаю, но почему-то сегодня вам... У нас тоже личные дела, у нас сегодня выходной. Что непонятно? Ну, я не хочу вас вести, пока вы на дверях отпишите. Это не афиша, это распорядок Рас, работы. Распорядок Я уже объяснила, мы сейчас опять начинаем то же самое ну, -то, Так -то. Хорошо, я тогда понимаю, смотрите, завтра в это... Это был рабочий день, я бы вам решила этот вопрос. Сейчас не могу решить. Хорошо, завтра. Но завтра да. с утра меня не будет. А кто вот будет вот заниматься? Я буду завтра день? после двух часов. А кто будет этим заниматься завтра? Завтра этим никто не будет заниматься. Как это? Не а так? вот так это. Завтра у нас министр, у нас заслушивают. В каком мы состоянии, как мы передаем дела. Все стоп, стоп, что нам делать? Может... Завтра к двум часам, я вас просто предупредила, чтобы вы завтра не теряли время. К двум часам подойдете, я за это время уже выясню, что у вас, какое состояние там с паспортом, и вы его получите, я так понимаю. То есть завтра двум часам можно? Тем более вы говорите, в 4, 4 числа вы его сдали. 4 июля, да. 7. Он не позже сидеть, он, он должен был уже быть Есть же такой Но сайт, центр персон в Киевске, в Киевске а. понимаете, вы же его смотрите, а. этот сайт. Смотрите сайт. у меня по факту я получаю подпортов, тогда мы их выдаем. Ну не знаю, да, да. если на сайте всегда все было хорошо, то выходило... Я так поняла уже на Холодногорской, потому что мне сказали, если вы сейчас нам приносите справку о несудимости, мы вам прямо сейчас выдаем. не паспорт. готова я вам сказать, я не могу проверить вашу то, что вы говорите, то, что есть на самом деле. Ну как, я не могу это вот проверить, потому что там закрыто, нету инспекторов. дороги. Ну, ну нет, пожалуйста, пожалуйста, завтра в 2 часа. Поручите кому-то, вы, вы же руководитель, вы же руководитель это телефон, нет, завтра с утра. Телефоном режиме 8 наберите. Ну, а я вам что сказала? Я вам, вам, я вам дам ответ. А. Что непонятно? Хорошо, в 2 часа мы ждем ответы.